известный львовский ресторанчик еврейский, где не указаны цены и нужно торговаться. Сколько вы торгуешь, столько и заплатишь. Говорит, спрошу у тети Розы. Сейчас я посоветую с тети Розы, сколько все это стоит и приду. Сейчас посмотрим, что тетя Роза скажет. Тоже хочу рассчитаться. Yeah торговаться? я разумею. Какой э, валюты разраховываете? Гривнами. Гривнами? Добренько, за все, что мы с Виной сходим в маленькие суммы. Дуже маленькие, я думаю, что с мы с вами на 850 гривен до Ну да, довольно-таки немало, но у меня очень много аргументов, почему не столько. Давай, ты нас звичай. Ну, я вообще думаю, что нормальная цена этого всего, насколько я посидел, это гривен 50-60. Вы как? Нет? Вы откуда ты нас завитали? Живу в Києві, жив в Одесі, учився в Одесі. Поэтому... Прекрасно, я розумію, Мені ціна. То я рекомендую вам те, що ті гроші, які ви назвали, їсти вдома, але вдома буде і то дорожче. Ну так, ви дорожче. розумієте, Звітали до файної ресторації, файно посиділи, поїли і пропонуєте мені ті копійки. Ну хорошо, давайте хоча б 70. Давайте знайти мою щедрість. Вона буде така більша, ніж ваша, 605 гривень. 605. Ну, смотрите. Первый недостаток, которому хотелось бы сказать, что овощи вообще были не соленые. Абсолютно. Просто пресные. Ни перца, ни, ни соли, ничего. Я запытываюсь, в все смакует. Ну я же не могу... А почему? Вы все доели, я теперь не могу... Я доел, потому что здесь вот стоят ну, спецовники, специи, ну. Так бы я не смог доживать. А так бы вы мне сказали, я бы пошел сказал для тетерозы, для нашей господини, что она не смакует. И была бы ей размова. а так вам все Не, давайте скидывать, это очень важно. Не, называйте мне гарно, адекватно Так це гарно. это гарно, это, просто овощи, я не знаю, я же, розумею, как ты про... платишь 600 а горщик, рублей за это. А чай? Нет, чай, подождите, к чаю мы еще придем. Нет, мы за все говорим. Чай был хороший, но... никаких проблем. Но овощи были просто вареные в воде. Ну как за это 600 рублей платить? Я в гривнях беру, не в рублях ну, простите, вы в рублях 600... себе можете платить кому-то 605 гривен, это очень много. Цей Давайте меньше. Цена? Меньше, меньше. Ваша гарная цена. 80. Нет? У вас в Киеве no. за 80 гривен выпьешь горнятку только чаю. Нет, не Я правда. в Киеве был совсем недавно. Совсем недавно. Ну, смотря где пить. Ну, а вы Если те, дома на 80 куда? гривен, как вы говорите, нет, можно нет, просто пить чаем. Нет. нет. Ну, хорошо, ваша цена. Добренько, 400. Нет, 400 тоже много. Еще вот хотел сказать, э, борщ был, конечно, вкусный. Никаких претензий, но тарелочка малюсенькая, вот такая просто. И ложка вот такенная. я себе чуть не надколол зуб. Боже, очень неудобно. Боже, я ложку и надколол зубы, да? Чуть не надколол. Ну, а же не надколола. Ну, по-моему, надколол, знаешь, чувствую. Сейчас no. мы покличем нашего стоматолога, думаю, нам это поможет. Да, Цей наверное, можете Ну, Очень неудобно было. Надо как-то более такое, знаете, может к этой э, тарелке пойдет десертная ложка. Ну я, приму, это до за уважение, добренько, 400 рублей. 400. А це ви все писали за уважение? Да, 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 ну а... надо же как-то, знаете, а -а -а. все-таки деньги зарабатывать да, не легко, да, да, в летки. Я... Кстати, вот, когда я пришел, точнее сделал заказ, мне сказали, ну около 20 минут ждать, ждал 35. Представляете, а время – деньги. Представляете, что стоит каждая минута? Я разумею, а с вами при входе не пишет Макдоналдс, при входе пишет Нет, это понятно. Это я понимаю. Но вы же называете объективные какие-то там временные рамки. Поэтому я рассчитывал на 20. У меня прогорела сделка. Сделка не на 605 гривен. Ой, Тысяч на 20, ой, тысяч на 20. Если бы у вас была сделка на 1020, вы бы то все кинули и побегли бы. Нет, жату... не кинул, просто ради... Були, а... Очень был голодный. Я yeah, совершенно. все-таки задовольнили ваши потребности, поэтому называйте не свою цену. 90. 400. Не, не, было 400. Не-не. 400, 400 гривен. Было Смотрите, 45. овощи не соленые. Ложка огроменная. Зуб надколола. Временный ранг. 15 минут. Вы представляете, что такое? За 15 минут можно миллион заработать. А вы мне 400 все-таки вы файно зарабатываете, тому, напевно, я зараз поверну свои попередние цены и будет все по самому. Не, не файно. Просто я очень... Слышал хорошо Слышали, хорошего да? об этом ресторане и потому решил побывать здесь. Решил Судово. пожертвовать своей сделки. Так и вы должны пожертвовать. Так я пожертвую. Давайте на файльный подрумочек для нас с Киева на сгадочку и тогда для вас сделаю файну значку. На сгадочку шаша? Сейчас подаруночек какие-то сгадки. Подаруночек. Нет, давайте тогда еще чуть-чуть поторгуемся, потому что. Моя цена 400 гривен. Я больше не бачу аргументов, чтобы скажут. Ну как 400? 600. Ладно, если бы у вас тут была куча клиентов, если Ничего бы у вас тут будет? все было завалено. Да никого все нет. Будет. Смотрите, все поразбегались. Зараз я все единственный. Будет. И Вы на мне хотите И на нет, одном операции? Да то они прячутся, я, потому что я, заплатить все. не могут. Ну, ваша цена. Я, моя цена попущена. Моя 400 цена 95. Так, щас, подаруночек с Киева. Ну щас, давайте подаруем подаруть. По по Хорошо. Що очень подарить Киева. Зарядный блок. Е подаруночек с Киева. Придумал. Но ну, это такой подарок, что, наверное, еще вы будете должны тетя Роза да, со да, еще да, денег. Да, да, это да. оригинальный блок Samsung. Это не какая-то китайская подделка, это сам еще не на есть который идет. HTC, точнее, да. HTC, но это то, которое идет в комплекте, это очень дорогое устройство. Вы... Рабочее хоть. Конечно, вы можете проверить, Я ваши проверю. клиенты будут наслаждаться. Я проверю. Так что, какая цена? Тросто. Нет, это очень много. Дорож... Есть, цена, понимаете, что... больше, чем бог Оригинальная зарядка стоит еще даже больше. Я же говорю, что тетя Роза будет должна за такой подарок. Нет, бы и далы с шнуром, за всем, то, может, я бы сделал больше. Значка. Нет, ну, шнур, понимаешь? за шнур я уже ресторан буду забирать. Конечно, наш. Ну, да. не, это много, это просто космически много. Называйте гарную цену. 100 гривен. Все, вот я вам иду дуже дуже великі поступки, на колосальні великі поступки, я роблю максимально велику знижку, ходим мы с вами ни вам, ни нам. 230 гривен. Нет, это, это, просто неподъемные для меня деньги. У меня там всего, наверное, столько-то и не будет. Ну, и что, ведь працует? Давайте 102, да, как ведь працует? Пойдет, этим мы типа будем О, плачивать. нет, ну я же говорил, что у меня сделка на сделке просто. Ну, ничего страшного, тут типа теж будет какая-то э, своего рода сделка. Понимаете, вы идете, мы типа зарабатываете гроши и, відпро... и выдаете нам. Нет, ну это какая-то вообще сделка, где Вы же в даже минусе. не знаете, сколько я вам буду платить. А сколько вы будете? 12 гривен в годину? Нет, это, это вообще мало. Нет. Давайте 110. О, нет. Иду я поговорю с этой Да, давайте поговорим. Вы карточку локаль Нет. Не знаю. Молодец. <звук> <звук> Ви чувак, якщо накричала племінниці цірози. Mm -hmm. Знаєте, щедрість, безмежна. Мені пропонували 110 гривень. Він пропонував гарну ціну в 230, а ця цероза порахувала в 194. Прошу. От іде. Все? Я навіть не рахую, чи для вас Так.